Всем привет! Я Магушкова Зуля с Республики Ингушетия. Сейчас я нахожусь на Байконуре, в месте, откуда будет просматриваться запуск ракет. Активистка регионального отделения движения первых Зулейхан Магушкова на Байконуре засняла первый этап взлета. Запуск ракеты-носителя, которая должна преодолеть силу тяжести и взлететь с поверхности Земли. Это действительно завораживающее зрелище и удовольствие, доступное не всем. Но это, конечно, вау, это реально незабываемые ощущения. Вот когда ты видишь это с телефона, ну да, то есть, блин, ну запуск ракет, нормально, все понятно. А так, ну, я даже не знаю, как это описать. У меня прям вот дрожь по телу была, вот настолько это зрелище было. Вот некоторые даже плакали у нас, ребята, от такого зрелища. В День космонавтики движение первых совместно с Роскосмосом запустило проект «Космическая экспедиция первых». Конкурс проводился в онлайн-формате. Участие приняла и Зулейхан Магушкова. Боролись за право оказаться в городе космонавтов десятки тысяч активистов со всей страны. Зулейхан одержала победу уже на первом этапе, где предполагалось ответить на более 100 вопросов о космосе. Второй этап, с которым столкнулась девушка, был самый сложный и ответственный. Второй этап – это был проект и презентация на тему, каким образом можно убрать космический мусор, то есть различные инновационные методы и тому подобное. Я также стала победителем, и не только стала победителем, но я также набрала самое большое количество баллов по СКФО, чему была очень рада, меня очень похвалили. Вот. И таким образом я попала на Байконур. Она составила свой проект «Мусорбит», в котором провела комплексный анализ текущего состояния космического мусора. То есть свои 15 лет девушка разработала эффективную систему управления космическим мусором, которая направлена на минимизацию рисков для деятельности космонавтов и защиту околоземного пространства для будущих поколений. Ее работу организаторы проекта оценили по достоинству. Когда я писала проект, там было все предельно ясно расписано, то есть какой пункт нужен, какой не нужен, что надо расписать. И, насколько я помню, там было 15 пунктов, каждая подтема, я пыталась каждую подтему соблюдать, чтобы набрать как можно больше баллов. Вот. И таким образом я написала проект, затем по проекту уже я сделала презентацию. Благо, у меня были люди, к которым я могла бы обратиться за помощью. Они мне где-то что-то помогали. Я очень благодарна им за это, за их помощь. Несмотря на то, что Зулейхан неоднократно представляла родной регион на всероссийских выставках, участвовала и побеждала в конкурсах движения первых за пределами Ингушетии, призналась, что волновалась, поскольку отправлялась в Байконур без сопровождения родных. Шанс ведь предоставляется по одной кандидатуре на регион. Но члены семьи девушку поддержали. Там, познакомившись с другими победителями, подарила им национальные сувениры. Рассказала об Ингушетии так, что многие захотели после Байконура посетить нашу республику. Далее началась самая интересная экскурсия в ее жизни. Мы посетили монтажно-испытательный корпус, в котором нам также была запрещена видеосъемка. Мы посетили стартовый комплекс ракеты-носителя «Протон», посетили стартовый комплекс «Гагаринский старт». Также мы побывали в домах, где жили Сергей Королев и Юрий Гагарин. Также мне очень понравился музей космодрома, там были представлены различные экспонаты, все было очень интересно, нам проводили экскурсию. Также я была внутри полномасштабного макета орбитального корабля «Буран». Там я тоже пофоткалась, поснимала, все, было прикольно. Вот, на этом наша экскурсионная программа, в принципе, закончилась. И, получается, 15 августа нас уже повели на площадку, с которой мы смотрели запуск ракеты. Она только переходит в 10 класс, но уже о талантливой и патриотичной девушке из Ингушетии наслышаны многие по стране. Ранее Зулейхан участвовала на фестивале первых, а также на выставке «Россия». На международном форуме «Мы вместе» Ингушетия заняла 8-е место. Учащаяся Назрановской 19-й школы сейчас идет на золотую медаль. В планах у девушки прославить родную республику на мировой арене. Кстати, маленький сувенир из города космонавтов привезла она и нам. Адам Мережков, Магомед Героев, Магаз 24.